печь-камин Селигер компании Metabel. Пропорции, как вы сами можете видеть, соблюдены очень и очень корректно. Мощность у нее заявленная 6 кВт, что позволяет ей отапливать до 60 метров квадратных. Диаметр дымохода здесь составляет 150 мм, то есть один из самых ходовых диаметров. Имеется подвод воздуха извне. Все сводится к одной универсальной регулировке. С помощью нее вы и регулируете и приток воздуха под колосник, и на стекло. Снизу у нас есть ниша под зольный ящик и сам зольный ящик. Шамот уложен в основании толщиной 30 мм. По стенкам топки у нас в качестве футировки использован вермикулит. Позволяет использовать дрова до 45 см в длину. Это отличное предложение и отличный вариант в качестве второстепенного источника отопления. Займет минимум места, но позволит вам провести вечер в кругу семьи, в одиночестве, кому как больше нравится, наблюдая за прекрасным горением, которое может предоставить этот печь-камин.